Итак, мы готовы к финалу, для участия в котором я под ваши бурные аплодисменты приглашаю Олега Яковлева и Алексея Лабутина и секундантов. Проверьте микрофоны, пожалуйста. На чем мы сегодня только не катались, самолеты у нас прошли, теперь у нас будет поезд. Все с микрофонами хорошо? Да. Отлично. Раз. Угу. Итак, ситуация номер 16, стук колес. В поезде, в купе из Красноярска в Москву в служебную командировку едут юрист, экономист и бухгалтер одного предприятия. Едут третьи сутки, съедена вся курица, лапша, огурцы, вареные яйца. В этот день юрист и экономист узнают, бухгалтер случайно проболтался, что бухгалтер обратно полетит на самолете, а юрист и экономист опять поедут на поезде. Юрист и экономист возмущены. Звонят директору предприятия по сотовому телефону. Тот вежливо объясняет, что денег на самолет достаточно лишь на одного человека. И поскольку бухгалтер попросил первым, то по праву первого ему и согласован перелет. Однако, уточнил директор, пока вы все едете в поезде и еще не приехали в Москву, разрешаю вам самим втроем решить, кто же полетит. Если не придете к единому мнению, поедете обратно все вместе на поезде, но уже не в купе, а в плацкарте. Между юристом, экономистом и бухгалтером разгорается полемика. Юрист никогда не летал самолетами в командировку, в отличие от коллег, экономиста и бухгалтера. Ездил постоянно поездами. Экономист пожилая женщина, однако избалованная поощрениями руководства. Бухгалтер – самый уважаемый в коллективе сотрудник с безупречной репутацией. Роли и интересы. Директор предприятия с интересом ждет, до чего договорятся подчиненные. В связи с предстоящим сокращением персонала, о котором он никому не сказал, намерен сделать вывод о сокращении одного из сотрудников по результатам проведенных ими переговоров. При прочих равных предпочтениях этот кейс сыграет решающую роль в выборе увольняемого сотрудника. Юрист полететь обратно самолетом считает, что имеет право, поскольку в отличие от бухгалтера-экономиста всегда в командировке ездил только поездом. Однако ссориться не любит. Экономист полететь самолетом, привык к благодушному отношению к себе, а также считает, что возраст дает на это право. Бухгалтер полететь самолетом, виден лучший работник по итогам отраслевых соревнований. Возмущен тем фактом, что директор предприятия переигрывает первоначальное решение. Ваше право. Игрок номер 2 играет роль экономиста, я играю роль бухгалтера. У меня такое предложение. Я предлагаю доказать своему руководству, доказать нашему многоуважаемому директору, да, что мы одна команда, и полететь все самолеты. Сейчас я объясню, почему. Я сейчас хотел бы объяснить, почему мы все это сделали. Да. Смотрите, билет на 69-й поезд Красноярск-Москва стоит 9600 рублей. Билет на 55-й поезд стоит 10 300. Билет на самолет стоит 12 тысяч. Если мы все вместе скинемся по 1150 рублей, мы все вместе полетим на самолете. Я экономист, еще раз прошу, не слышал. Пожалуйста. 9000 рублей. 9600, если мы поедем на 69-м поезде. Ага, 69 9600. Да, если мы поедем на 55-м, 10 300 рублей. 10 300 рублей. Да, если полетим на самолете, билет стоит 12. 12. Один билет директор уже оплатил. Получается, нужно скинуться на 2 билета. Разница, вот если за 10 между 55-м поездом и самолетом, составляет 3400 рублей. Если мы делим на троих, получается, примерно по 1150. Я считаю, что это не та цена, за которую стоит биться. Опять же, у нас судебный процесс, да, и опять же, нам нужно выглядеть хорошо, и опять же, мы должны приехать, да, с силами и вступить в работу. Да, можно отдохнуть дома с семьей. Вот такое у меня предложение. Маленькую ремарку сделал, 1200 получается, не 1150. Ну, отлично, 1200. Знаешь, в плане договоренности я спорить не буду, зачем.
Конечно, давай. Ты, наверное, директору позвони, хорошо, об этом скажи, что билет. Простая инициатива. Согласна? Ну, если мы договорились, и мы все команды так вместе Конечно, поставим, отлично. отлично. Будем спорить, конечно, лучше лететь на самолете. Все здорово, отлично. Да, мы согласны. Да. Я директор и бухгалтер. Здравствуйте, Алексей Анатольевич. Добрый день. Алексей Анатольевич, ну, по поводу судебного процесса, вы знаете, заседание вторая сторона перенесла на 3 месяца. Вот. Ну, юрист говорит, что шансы, что мы выиграем и отсудим назад свои 10 миллионов у строительной компании «Альфа» очень высоки. И по поводу вашего задания договориться, мы все между собой договорились. Судебного процесса. Судебный процесс перенесли. Да, вторая сторона заявила ходатайство о рассмотрении наших документов дополнительно. Мы подготовили очень четкие документы, я выступал в качестве специалиста, и они не смогли нам ничем возразить и попросили перенести заседание с тем, чтобы подготовиться, ознакомиться с этими документами. По поводу билетов. Мы договорились, что мы летим на самолете, каждый из нас добавит небольшую сумму денег, и мы все приедем в Красноярск на 2 дня раньше. Это каким образом? Да, мы каждый доплатит до билета на самолет по 1200 рублей. А каким авиакомпаниям? Максим Анатольевич, это не принципиально. Просто если ты рассматривали Трансаэро, то она разорилась. Нет, ну Трансаэро, мы слушали по Бизнес-ФМ, ехали 4 дня до Москвы, про Трансаэро уже наслушались, конечно, мы полетим из Сева. Смотрите, то есть дешевые билеты, которые были по 12 тысяч рублей, и больше нет, просто сейчас Google отправил, теперь билеты стоят 22 тысячи рублей. Алексей Анатольевич, вопрос в том, что мы договорились, мы скинемся. Если вы решили скинуться, то... Мы решили, что мы одна команда, и мы готовы потратить Это очень денег. ценно, что вы как команда решили. Хорошо. Спасибо. Переход хода. Время. Мы продолжаем. Да. Пожалуйста. Осталось 2 минуты 52 секунды и ваш Игрок номер 1 экономист, я в роли бухгалтера. Ребята, я разговаривал с директором, в принципе, вопрос о том, что мы доплачиваем деньги и покупаем билеты на самолет согласованно, ситуацию по судебному вопросу я тоже рассказал. И вот я сейчас залез только что в интернет и увидел на ЮТР аукционные билеты по 9200 рублей, поэтому мы с вами тут очень даже выиграем. Ну какая ты золотая. По кейсу так и написано. Да. Я просто вообще, билеты дешевле, чем в поезде, покупать на самолет. Слушай, волшебно, ты мне расскажешь, на каком? Я экономист, на каком сайте ты это смотришься? Конечно, а у меня в телефоне есть. Не было фейковое, ты знаешь, такие бывают дешевые билеты, там, перечислишь куда-нибудь деньги, отправь на деревню дедушки, потом ты едешь на поезде в плацкарте. Приедем в аэропорт и узнаем. Ты сомневаешься в моих способностях? Я говорю, что просто осторожно, понимаешь, что получается, что билет на самолет дешевле, чем в поезде. Такой момент очень опасный. А в принципе-то, я еще раз говорю, если это комфортный, нормальный самолет, и это билеты не фейковые, да, тогда летите, в чем проблема? Мы в бухгалтерии всегда через этот сайт заказываем, всегда через эту туристическую компанию, поэтому... Бухгалтеры часто на самолетах летают. Я как экономист считаю, что это, знаешь, надо это обсудить с вами. Мы все-таки одна команда или нет? Я одна команда, Вы одна команда? Мы
мы вместе, мы одна команда. Это все понятно. Почему-то мы всегда экономисты пользуем, а не должны на самолете. Ну вот поехали вы со мной, мы все полетим на самолете. Хорошо, хорошо. Там в аэропорту посмотрим. Конечно, я нисколько не сомневаюсь. Самолет хороший, посмотрим. Все, стоп. Ход хода. Вот переходит к участнику номер 2, осталось 3 минуты. Я экономист и бухгалтер. Ну, Олег, смотри, в аэропорту билетов-то нет. Билет, оказывается, смотри, на ЮТ 22 тысячи рублей. Что делать-то будем? Подожди, это вот в этой кассе 22 тысячи. Все, вот у вас город, вы прошли с тобой. Ты что? О чем ты говоришь, Алексей? Нет, знаешь, слушай, я Вот стойка, мы к ней подходим, все, пожалуйста. Да, спасибо, вот твой талант посадочный, вот мой, вот юрист. В чем вопрос? Нет, знаешь, что такое практическое, да? Его, может быть, там экономический отдел, мы вообще поднимемся. Я предлагаю пройти, он как бы здесь бизнес-ланч взять, посидеть, обсудить, экономическое или экономическое. Да, сейчас на кассу подходила, давайте шутки уберем. Билет стоит возвратных билетов, невозвратных билетов нет, такой билет стоит 22 тысячи рублей. Алексей, мы прошли кассу, все уже, мы прошли. Знаешь, У тебя посадочный талон. я подходил в кассу только что сейчас, брал свой паспорт. Билетов нет. Там билетов нет, потому что мы их уже купили. Конечно, откуда в кассе билет, если мы их купили с тобой? Скажи, пожалуйста, как вы могли купить билет, если я вам не давал? Кредитной карточкой. Подожди, ну а я, если не давал свой паспорт, каким образом бы произошло? Подожди, Алексей, как ты не давал? У меня все твои паспортные данные есть, я же бухгалтерия, я же оплачиваю все счета. Ты о чем говоришь? Твой юмор. Но все-таки, да? Какой юмор? Ты вообще серьезно? У нас, если даже вы купили 2 билета, то я предлагаю, что я ничего не пью. Потому что юристом мы вместе полетим. Я в возрасте, мне довольно, многие ждут. Поэтому сейчас, учитывая, что 2 билета у тебя, да, я готов полететь на самолете, тогда с юристом переговорим. 1 билет. Тайм-аут. Минута завершена. Пожалуйста, возвращайтесь. Итак, ход на стороне участника номер 2. Осталось 1 минута 19 секунд. Хорошо. Я экономист, директор. Тайм-аут. Одного рода. Да, я экономист. Тогда переход хода, если новая роль. Передаете. Тогда ход на вашей стороне, пожалуйста. Осталась 1 минута 1 секунда. Продолжаем в тех же ролях. Марья Ивановна, ну, во-первых, что я хочу сказать. У вас возраст пожилой. Пожалуйста, присядьте. Давайте я скажу вам, куплю кофе. Да? У нас сейчас несколько 30 минут до выхода в самолет. Это раз. Во-вторых, заметьте, я хотел бы еще сказать, если бы это решение не было найдено, мы бы все поехали с вами на плацкарте. Поэтому попейте кофе, подумайте хорошо. Дорогой, я еще раз скажу, меня беспокоит билет, если в принципе все нормально с билетом, все хорошо, то, конечно, мы полетим. Просто меня немножко беспокоит, потому что по одной информации в интернете я вижу, что билетов нет. В кассе в одной я подхожу, мне говорят, таких билетов нет, вдруг ты достаешь какие-то билеты. Меня беспокоит вот этот только момент. Поэтому, если там вдруг все хорошо, я совершенно спокойно. Поэтому кофе не надо для сердца, а вот чай зеленый. Хорошо, хорошо. Пожалуйста, вот чай зеленый, да? Марья Ивановна, вы сомневаетесь, что думаете, что вот эти посадочные талоны это подделка? Милый мой, я экономист уж с 50-летним стажем, я сомневаюсь во всем. То есть то, что мы находимся в зале ожидания, а пункт регистрации там, это тоже как бы мираж? Дорогой, давай сначала долетим до дома,
А уж там... Ну все, понял. Хорошо, Мария Ивановна, вопросов нет. Да, посмотреть на фотографии. Конечно, Мария Ивановна. Переход ходом. Участника номер 2 охоты осталось 1 минута 11 секунд. Ну это ничего страшного, ваш сейчас ход. Прошу. Я экономист и директор предприятия «Знамя». Да, Олег, ну как я и предполагал, нас бухгалтер купила недействительные билеты, нас сняли с рейса. Я очень прошу вас выслать деньги на поезд. Я сейчас посмотрела билеты, нам нужно как минимум 20 тысяч, чтобы доехать обратно. Ну что ж, что мне тут сказать? Езжайте плацкартом, вот один мой ответ вам. Пожалуйста, вперед. А уж дома разберемся, но вот так вот. Нельзя верить всем сайтам. Спасибо, вышлите деньги, да? Без проблем, езжайте плацкартом. И еще, как директор, я хотел бы сказать, Да. вся эта ситуация мной была запланирована с той целью, что это грядет сокращение кадров. Подумайте, кто договорился, кто не договорился, пока вы едете в плацкарте. До свидания. Сказать, что я был против этих билетов. Отметьте это. Обязательно. В вашем возрасте доверять – это очень важное качество. Согласен. Спасибо, мы ждем деньги тут в аэропорту. Отлично. Все, пожалуйста. Деньги перевел на карточку. Да. Поединок завершен. Возвращаемся к нам в Красноярск. И да, уважаемые судьи, пожалуйста, примите решение. Кто принял решение, пожалуйста, посмотрите на меня. Да? Отлично, я вижу, что все судьи готовы голосовать, поэтому голосуем поднятием карточки. Держим. Я считаю, 1, 2, 3, 4, 5. Со счетом 5-4 победу одержал участник под номером 1. Во-первых, конечно, хотелось бы видеть вместо конического шоу «Жесткий корпоративный батл» с навредительством, каннибализмом в финале. А во-вторых, конечно, я взглянул на автора кейса. Я чувствую, что человек не с простой жизненной историей, явно с РЖД. Судя по тому, что люди ездят в служебную командировку вот так вот на поезде Красноярск-Москва. Времени не жалеют. По своему выбору Ольга нас предупреждала, что так не надо делать. Я поступил плохо, плохой мальчик. Я выбрал науку. Ну а как вот среди вас было выбирать? Вы скакали по ролям. Надо было у нас что-то такое. Вообще, такое уже двоякое отношение вот к нестандартным ситуациям на финал, в которых жизненные вопросы рассматриваются. С одной стороны, за игрой наблюдать по-человечески интересно, но с другой стороны, это всегда больше театр получается, особенно когда уже вечер, все устали, уже плохо держат в голове детали, то есть это больше театральное представление, чем управленческий поединок. И здесь приходится уже ориентироваться на то немногое, что там было. Что в войне жалко, что в финал выходят пусть игроки уже очень высокого уровня, и хочется увидеть не только артистизм, но и управленческие вещи. Вот. Что касается выбора нанимающегося на работу, я по показанному ситуации отдал предпочтение игроку номер 1, потому что у него хоть чуть-чуть была вообще роль директора и принимающего решения в пользу и не в пользу сотрудников ситуации. Что игрок номер 2, он все время пытался избежать этой роли и в эту роль вытолкнуть Олега, потому что по кейсу роль директора предприятия она сугубо отрицательная. И не было никакой попытки в нее самому встать, тем более, что
обратно бы, наверное, Олег с удовольствием бы вытолкнул, если я правильно. И показать там какой-нибудь положительный пример этого человека. Так что по тому немногому, что есть, игрок номер 1. Я бы устроилась на работу коллегу игроку номер 1, потому что мне показалось, что он с самого начала раунда завладел ситуацией, заставил своего соперника думать, что самое интересное, записывать и принять свою точку зрения. То есть это явный лидер, а я очень люблю работать с лидерами. Спасибо. Я бы отправил на переговоры участника под номером 2. Ну, хочу сказать, что парни скромно устроили такой организованный бред. Собственно, голосовал по большому счету сердцем, и вот Ольга нас предупредила о том, что нельзя делать такой выбор, поэтому я задал себе вопрос, а что дальше? Дальше действительно они бы никуда не улетели, потому что все это надумано, когда ты приходишь в кассу, билеты стоят в 3 раза дороже, соответственно, эта ситуация, в общем-то, и привела бы к тому, что ничего не произошло, и то, что вот Алексей продекларировал в итоге, будучи экономистом-директором, то и случилось. Поэтому, от вопроса, что дальше, я принял такое решение. Я бы отправила на переговоры игрока номер 1, потому что игрок номер 2 тоже бы его отправил на переговоры. Ибо когда ему сделали предложение, да, а учитывая, что он начал здесь теперь подсчитывать, это означало, что ему самому в голову эта идея не приходила. Он оценил ее, она ему понравилась, но из-за того, что он находится за столом переговоров, надо было что-то творить. И вместо того, чтобы подумать, а что же можно делать в этой ситуации, он начал суетиться и так и не вышел из нее. А в принципе это требование к вам, группа номер 2, требование было очень простое. Есть решение, надо выходить из этой ситуации, вы не смогли выйти за пределы этой ситуации. А пределы там очень простые, то есть, окей, мы сейчас летим, у тебя замечательная идея, супер, и мы летим. А только мы не подумали, а как нас встретит директор в аэропорту. По сути, мы объединились против него в армии. Поэтому, может, я-то и не полечу, может, я-то на поезде поеду. Понимаете? Надо выходить, другие учитывать интересы людей. И, то есть надо было как-то такой ход. Он напрашивался, и казалось, что вы до него дойдете. Так и не дошли. Я бы отправила на переговоры участникам под номером 2. К сожалению, очень мало было факторов для принятия рационального решения. Олегу спасибо за домашнюю заготовку, которая, действительно, наверное, замечательная. Тем не менее, если говорить про игру, по ходу игры Алексей говорит: окей, мы летим самолетом, но иди директору доложи. Окей, ты нашел дешевые билеты, но кто будет отвечать за то, если они окажутся, куда деньги отправят, никуда? Я боюсь, что вот такой вот и соглашаешься, да, идешь, делаешь. Есть риск, что такой сотрудник принесет после переговоров в компанию очень много проблем или дополнительных каких-то задач. Вот это молчаливое согласие мне не дало отдать победу. Алексею спасибо за попытки вернуть в игру, но действительно не хватило, например, билеты невозвратные на поезд, сбрасываться надо уже по 10 тысяч. Чуть-чуть не дожал, не вытащил, но спасибо за попытку. Собственность доверил бы Алексею, обыграл тактически Олега. Олег сразу в первую минуту сделал шикарное предложение, и с которым тяжело было работать. Все время он был в этой роли, и если бы не смена за минуту до, то я бы однозначно отдал победу Олегу. Но тактически обыграл Алексей, потому что в итоге, когда вы прилетаете, скорее всего, виновным останется тот, кто всю эту авантюру и организовал. Поэтому, как доверяющий собственность, я голосовал за Алексея. Спасибо, шоу было классно. Доверию собственность игроку номер 1. Мы видим, что все поединки, которые здесь игрались, он всегда учитывал интересы всех и стремился, чтобы все выиграли. Причем сам он готов, имея билет, будучи бухгалтером, имея уже билет, он готов был платить тем, кто полетит самолетом, то есть готов был тратиться. Конечно, вызывает некоторое сомнение, такая небольшая разница между авиационным билетом и билетом в фирменном полисе. Но если бы она была оспорена игроком номер 2 в первом же раунде сразу,
это был бы диалог. Но когда это уже спор об этом пошел уже следующими раундами, на мой взгляд, это были пустые раунды, каких-то новых вводных, которые совсем позицию не решали. Значит, игрок номер 2 у меня создал впечатление человека, который стремится не то чтобы выиграть, а по крайней мере не проиграть. И этим самым оттягивает других обратно, кто хочет улучшить ситуацию, он просто не дает выиграть. Вот такой создался у меня имидж его, и в этом смысле, конечно, я бы доверил собственностью человеку, который пытается все-таки что-то улучшить, а не дать вырасти. Спасибо. Тоже выбор в пользу Олега с точки зрения доверяющего собственность. То есть Олег ценит финансы компании, потому что самый последний раунд, я его не беру во внимание, он абсолютно случайно получился из оставшегося времени. Значит, экономят финансы, а финансы это прежде всего время, которое сотрудники работают на хозяина, да, то есть не трясутся в поезде, а летят на самолете, и помимо этого еще и за свой счет. Плюс инициатива и желание работать в команде. То есть с точки зрения доверяющего собственности, командная работа это, наверное, тоже очень хорошая вещь.